Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Все, побег рашить. Под кишку. Побеги, побеги. Что-нибудь сзади пойдут? Квадрат есть. Наш вверх. Крой вверх, быстро ставлю, крой вверх. Зад смотри, сзади будут, с нашего верха. Да наш верх я забрал, что вы очкуете? Я что, просто так, что ли, для красоты? Это тусер панику разводит. Я не панику, я, блядь, перестраховываюсь, потому что вы боты все в одну точку стоите. Серьезно. Типа квадрат и респа, где-то там будут. Типа круглая или квадратная. Какая? Ну типа Камера круглая нормально, или... обычно не фиксирует. О, Мика золотая. Сейчас бы как сорока кинуться на золото. Блядь. Эмка. Генракуха. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Спас один хотел поджать. О, ты шлюха в обходе. Крест, голову, угол, двое. О, ребята. О, 10. Минус 2, одной грели, блядь. На понту. Да, тут план. Косой, блядь. Обход весится, Грену обход. Нет. Нет, Оглушка. оглушка. О, в спину уже зачелся. Кишка. Давай, клатч. Ты их Еще. многовато было. Респа. Весится обход четверо, блядь. Фарм стат. Там снайпер сейчас, вот смотри, шишка. Квадрат Сзади. двойных. Сидимцы. Арка. Хорош. У нас почти мало. Нормально. Пофармился, молодец. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Бомба взята. Надо поставить бомбу и оттянуться. Ну, это типа в идеале. Можно пойти и слиться. Вверх чекните, поставлю. Давай. Обход. Инженер. Пинку смотрю. Артур. Бомба установлена. Или ты один на желтый, а я на синий. И тут удобнее, и тебе там удобнее будет. Сверху и... Обход иди. Туз. Я упал. Я тут чистый Квадрат. полностью. Ай, помоги, Раш его! Плэн, Здорово. нет. Вильдей. Плэн, нет. Сокер, пусть идет. Угол стоит, где? Арка. Арка. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Андрюху спас, сам сдох. Установите Надо было бомбу. бежать. Раунд начался. Бомба взята. Че вы поставили? Под кишкой. Бомба установлена. Арка. Дверь забрал. Дам ХП. Угол. Сверху хуй. Два медика в обходе. Уходят к арке. Сверху штурм. Арка мне у себя на респе снова. И вверх. Медик квадрат ушел. Квадрат резнул. Плент, медик. Арка, снайпер. Выходит По входку выходит, туз на тебя выходит. Туз, бах. Обход в делаем. обходе. Пресвет. В обходе. Арка. Ой, промахнулся. Мне показало, что по двоим попало. Бомба взорвана. Победа за нами. Нет, там что-то типа Установите бомбу между их ушей возле обоих одного из объектов. пролетело, понял. Раунд начался. Бомба взята. Тут, блядь, бегает. Иди отсюда, ты что? Ты иди сам отсюда. Иди отсюда. Ну, раши. Да тут нет. Бочки. Понятно, да, Артур. Четверо бочки. Если ты не рассеется, мы зарешаем.
Рейсается желтый. Ой, щеп туда гранату на желтый. На желтый, ща, ребят, ща. Давай. Бля, тут их много, слишком много. Синий есть, синий стоит, в уголку жмется, прячется, резать будет. Выйди синий, убей Арчи, блядь. Раунд выигран. Я пока добежал. Сарчи тактиковали, затащили. Ну. Защитите там тащили? стратегические объекты. Раунд начался. Давай, я. Напали. Ладно, я что-то такой первый раз Ну вы Один чё? кидает. Все разбежались. Давай. Я. Один зашли. Дед, я. Садитесь уже, ё-моё. Всё. За красным трое. Вот Двойные так бы есть на ставить. челлендже тупить еще. Залез наш вверх. Ёпта. Установлено. Угол красного трое. Так мы на 2 челлендже метра так и угол тут, Юлька, красного. чё? О, еще один. Что ты Из говоришь? двойных. Мы так на Держите челлендже тур. играем, нет? Ну не знаю. Чуть получше, наверное. Опа, прикрыл. Жмут, как фанемой. Эх. Идем. Мы обезвредили бомбу. Ты просто с нами Раунд за этот Дели Капюль не играл. А Защитите Леня делает минус 3. стратегические объекты. И инженер со штурмовиком у нас к медику наверх полез, раунд стоит. Осторожно, граната! Два. Давай, ребят, ну желтого, зайди, я в прицеле потею. На Ой, план зашел. пойду отсюда. В дым. Тудыщ. Ну, Артур, где мы с голома? Да не было опять. Ты ну просто. Кишка. На кишке пошел на плент, Андрей. Еще кишка. Кишка Где? уходит на их респу. Кишка с их стороны. Догнать. Догнать и убить. Первый я не пойду. Хорош. Да сейчас, да, блядь. Слева под кишкой. Стрелял. Хорош. Лежит. Пошел синий пошел. Желтый пошел. Синий. Смотри, чего я Пошел, подобрался. под кишку пошел. Смотри, что я подобрал. Положь мой ствол, блядь. Он пошел у себя под кишкой. Лежит под кишкой. Под кишкой? Угу. Или Бинелли? Косой, Закосы. косой. Бинелли 2, не, Бинелли слишком просто. Он эмку взял. Он эмку взял? Да. И Блядь, желтый Дима искал, выходит. нахуй. Желтый выходит. Сейчас пропадет скала, прикинь. Желтый идет. Изи. Команда врага уничтожена. Не, я хотел с ним на равных. Он, то есть, сам Защитите виноват. стратегические объекты. Но он этого не знает. Раунд начался. Откинул, я прям на шишку навелся. Там Арчи был, штурмовик. Желтый. Синий. О, как мне-то прокинули, всё, срочно. Да хоть кого-то. Или сзади. треснуть. Кидаю гранату, граната пошла! Где сзади? Чё? Где я был? Я убил того. Знаю тебя! Граната! Или у тебя что это, эмочки? Да. Пиздец. Давай быстрее пропадай. 15 секунд еще. Плен здесь, Ну, сейчас Саня. бы в Титане постоять. Саня, вернись, резни. Хотя бы Там тебя палит медик с пистолетом. Да, подлюка. Квадрат. Пала М-ка. Вору. Радуя. Да тут 6 патронов, какая эмка, блядь. Сейчас бы на втором пакете, как именно. Да я Голову, эмку ждал. всё. Ну, это понятно. Наша под тобой, прям под тобой. Только хоть кого-то убей, хоть одного. Да, Почти убил. и теперь там. вообще лучше. На нашу Квадрат. подсаде. Нет квадрата. Бомба установлена. Может, какие-нибудь? Чисто, заходи туда. Идут. Вся наша команда уничтожена. Да Юля Мы подвела. проиграли раунд. Че, почему? 6 патронов у тебя в руке Защитите осталось. стратегические Пульт в объекты. голову и все. Ага. Минус 6 сделать можно. Раунд начался. Ну, блядь, я не Тут настолько... не в этой игре. Да. В этой игре, блядь, зарегится только 6-й патрон. Да откидывает, я не знаю, что это. Арчи, подожди меня, Арчи. Сука, бегал, убежал, и опять взорвали.
Иди резни, бля, лежит там, бля. Кому не надо. Ой, медик, медик, за еще мы идем на тебя. Осторожно, граната! Еще там. Да Ну, потому кого что крыса тупая ебаного? игра ебаная. На респе рез. Респе, хорош. Юля, Еще залазь, медик кишку. на респе. Обалдеть, где сидит. Под кишку спрыгнул. Тут слева стоит. Сдохла. Да выебалась, дура. Мы уничтожили отряд Игра врага. тупая, блядь. Победа за нами. Нокдаун, и он стоит, ёпту. Это че, нормально? Защитите Да. А ты чё, стоять, чё стратегические попасть не можешь? Раунд Он привык начался. лежачих добивать, ёпта. А тут сразу шок. Один кидай. Два тоже кидаю. Старшим, от тебя сейчас. О, душечка полетела. И тут такая тьма. По короткой мина стоит. Это двойка, вы чё пришли сюда? Это два не на два уйдут. Ушли. А нет, один за желтый. Ё. Ну, опа, чё не поднять меня? Мина. Ты не бачишь, Тоже все стреляет. убили, нахрена ты меня поднимаешь, что толку? Мина, мина. А на Выиграли другой раунд. стороне стоит. Вражеский отряд разбит. Взорвите один из объектов противника. Дайте Пошли, посад. тактик. Начался. Бомба взята. Да кто О, там Господи. сел-то, алё? Да блять! Я... Да потому что я тоже хотел, а ты нахер полез. Бочки. На огнёшке, Артурка. Чё там, Сань? Да, Лэн. опять куча. Ресик тут на моем трупе. Ресик. Ой, твой труп далеко. Не знаю. Они за красным. 3 человека на мине стоят. Ой, так их 4 тут. Респа ихняя двое. В квадрате. Бомба. Мы Фу, выиграли блядь, раунд. опять Вражеский поставил отряд мину зря. разбит. Не считай, сильно в себя поверил. Он пошел Установите там бомбу такая толпа возле второй одного раз. из объектов. Раунд бомба взята. Осторожно, граната! Чё сидишь? Буду ждать, пока кто-то не подсадится. Ладно уже. Посидеешь тут, Арчи, пока где сидеть спасибо? будешь. Спасибо. Пожалуйста. Опять крыс ты в голову, сука. В арке и обход. Выходит с обхода. Медик. О, 90. Медик в Есть обходе медик. на углу стоит. Иди на плент. На Бомба плент иди. установлена. На каком, блядь, плане? Арка. Лаганая сука. Под кишкой. Мой. Ладно, Под кишкой прямо стоит так. Желтый. На Желтый. Да, блядь, лежит под кишкой, лежит под кишкой. Команда противника разбита. Ствол. Миссия Под стеночку укатился и сдох. Установите бомбу. Доехал чё-то. На жопе Раунд докатился. начался. Бомба Три взята. снайпера сейчас нас раздавят просто. Арка минус. Ярко стоит. Тузер. Трое под квадратом. Квадрат снайпер. Броня нужна. Заебали они меня спину убивать уже нахуй. а. Что творит этот парень? Посмотрите. Через нашу идет инженер. Ты, наверное, с Кастро подружился, да? Вообще-то я его учил играть, алё. Ну да, понятно, что он ПО юзает. Бомба установлена. Респ еще. Респа. Он взорвется, не Вот. трогайте. А, не тот, я. Вот сейчас буду вот здесь стоять, и он придет ко мне. Вот Он в смотри. арке в прицеле в этот, в тупик смотрит, ё Он 30 секунд арку пошел, ты арку пошел. В прицеле стал план смотрит. Плент смотрит с арки. Квадрат. Сзади. Все бойцы противника убиты. Сука, нет, чтоб прийти, я его звал. Плохо ты звал.